Пойду, Коля, считать мешки. А? Пойду мешки считать. Все стены готовы. Теперь осталось гипсовой. Что с мешками? Вот такая стопочка, посчитаем с Алексеем. А что там делает Алексей? Мастерит что-то. Домик мастерит. Так. Мешки мы будем сжигать. Подожди, надо сначала посчитать, Алексей. Первый. Надо нам посчитать, сколько их всего. Один, нисколько. Это я. Так, давай пересчитай со стопочки. Переложи в стопочку в другую. Один мы сожгли. Давай второй бросаем. Уже два есть. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 мешков. Папа приклеил на стены. Ну что, вот туда добавь еще один. У нас появился новый помощник. Сегодня обучение. Видишь, можешь вот так вот раз. Руки только не сотри свои пучки. Все, набирай еще. Не надо так. Саша. Ты смотри, надо сильно прижать. Вот. По маслу. На. Вот так. И потихоньку. Так, давай. Видишь, по краям разрезала. Давай. Снизу начинает заравнивать. Начинает снизу хорошо. Пойдем пожарим сосиски. Когда есть костер, почему бы не пожарить? Опа. Так. Можно, давай, может, ближе к середине. У нас не так уж их и много. А теперь можно. Так.
Снимаем. Саш, Да. как ты оцениваешь? Ну, я ел уже. Ну давай. Давай, вилкой забирай. Братан, пошли кушать. Ну быстрее. Подожди, я карту в карман ложу. Все, уже получше. Быстрее, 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 давай. Ой, эти были горячие, которые к краю лежали. Две последних. Ну все. Неси в дом. Саша, неси в дом. Вкусно. Хорошо. Помидорчики от подписчиков пошли. Сосисочки. Очень вкусные помидорчики. Приятного аппетита.